Що таке restmul? Так, у мене є куча товарів і ми як по традиції завжди задаємо питання німцю і він відповідає це в чи rest mulle Німець тут? too. Genau! відповідаю на будь-які питання, якраз сортую мусор. Так, я йому подаю по одній частині. Так, треба. Трим... Верьте. Она не относится ні к пластику, ні к древесини, ні к металу. Її можна rest multi. кидати. Це правильно. Батарейки. Старые батарейки, их нужно выкидать не в один из этих четырех контейнеров. Его нужно в магазин, там есть коломагазин на такие коробки отдельные, и туда выкидать, потому что это опасный мусор. Прокисшая еда в контейнере. Так, это прокисшая еда. Смотрите. Его, в принципе, можно кинуть в растмель но тут есть пластик. Поэтому лучше всего выкинуть еду в био а эту штуку выкинуть в пластик. Так будет правильно. Старый дезодорант. Старый дезодорант. Многие их спрашивают, куда его. Он никуда не относится, поэтому его в рест мюль правильно кидать. Про кеша консерва у жестянцы. Жестянка с едой. То же самое. Мы открываем выки... Выкидаем жестянку у металл, там где пластик, металл, древесина. А еду у биомюль, там где еда. Старый одяг. Одеж. Так, одежда. В 2025 году чуть-чуть поменялось. Все хотят немцы, чтобы мы в одежные контейнеры кидали это все. Почему? Потому что там может быть металл. Поэтому в Рестмюль мы не кидаем одежду. И старая игрушка. Яку хочем выкинуть. Игрушка старая. Но это очень большой материал. В принципе, ее можно в Рейсмюле или пластик кинуть. Но она большая, поэтому лучше кинуть шпермель. На вашей улице тоже раз в год происходит такой шпермель в Германии. Вы туда ставите и вас бесплатно забирают. Посмотрите расписание в вашем городе. О, слушай, я, я думал, что оно по-иншему сортуется. Дуже дякую. Да, пожалуйста, буду готов всегда ответить на эти вопросы. А ты подписывайся на канал и став лайки. Максимальный репост, чтобы все знали, как сортируется Рестмюль. А тут еще дополнительно списочек, где еще используется Рестмюль.